плюс Б, третья часть. Клод. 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 Что? Ай, за что, папа? За все хорошее, сын. Отец, мне же больно. перестань меня бить. Мне тут Хоулин сказала, что ты встречаешься с вампирихой. Да не только с вампирихой, но еще с Дракулаурой. Ты хочешь разрушить наши отношения вместе с Дракулой? Ты имеешь в виду дружеские отношения? Конечно, дружеский балбец! больно, пап. Если я еще раз тебя увижу с Дракулавой, я не знаю, что я с тобой сделаю. Ты меня понял? Да. Все. Теперь иди и все и скажи. И доложи. Все. Я все сказал. Что мне делать? Что, что мне делать? делать? Так. Так. Нужно что-то сделать. У меня вроде бы было что-то в чулане. вот, какая же тяжелая. А, вот. Сейчас... Эх, секунду. Эх. Сейчас. Так. Так. вот, ну, Так. Типа. Нужно позвонить Дракулауру и сказать, чтобы мы с ним встретились. Так, нужно связаться с Дракуларой. Где тут был мой телефон? Ага, вот он. Так, убираем номер. Алло, э, Дракулаура? Э, да, это Кот. А, да, я тебя тоже очень люблю. Дракулаура, а ты не могла бы... Мы не могли бы встретить, встретиться. Где... А, помнишь, нам говорили, что сегодня приедет новенькая? Да-да-да. О, давай как раз там-то и встретимся. Угу. Все. И обязательно приходи, это очень важно. Ага, пока. Ай, Фрэнки говорят, нам сейчас новенькую принесут. Интересно ее посмотреть а, вдруг она какая-нибудь страшная чукча? И вдруг она какая-нибудь противная и мерзкая? Ну, с чего ты это взяла? Ну, смотри. Пришла я, да? Я же хорошая, правильно? А потом пришла к Лодру Клаурой. Друг Лаура, она неплохая, да и Клод хороший. Чего ты взяла, что mm -hmm. это будет плохая? Ну, а вдруг она просто не захочет с нами дружить. Может быть, она какая-нибудь такая, такая себя чукча. Или как Клео, это будет отвратительно мерзко. Успокойся, все будет нормально. Вот сейчас, вот смотри, уже вот Друг Лаура бежит. Друг Лаура, как мы рады тебя видишь? здесь? Привет, девчонки. О чем болтаете? О, я тебя тоже в надо рада видеть. Так, прикиньте, мне сегодня звонит такой, говорит, друг Лаура, мы срочно должны с тобой встретиться. Это очень важно. Интересно, что мне Может быть, тебе? он хочет подарить тебе кольцо или жениться на тебе? <laughs> Конечно. Я прям так размечталась. Франки, это такая у нас мечтушка вообще. Нет, ну почему же? Клод любит тебя, и вы любите друг друга. Или вы поедете на майпы? Uh -huh. Uh -huh. А, Билета, ну, а у тебя парень-то есть? Ну, да. Ну, что, твой-то. Ой! да, Он Барби, ой. он с одной полки. <смех> <смех> Ничего страшного, он с нами с одной полки. А, -а, а, это тот противный волк, который тоже превращается в волк? но вот человек? Да. Успокойся. У него логика вещей. <смех> да. <смех> ну, ладно. Давайте дождемся лаборатории и пойдем встречать новенькую. Все-таки уже 2.30. Девочки, привет. А, Новенькая а ты... еще не пришла? Нет. Ладно, подожду ее. Ну что, девчонки, что будем делать, пока мы ждем новенькую? Слава, У меня есть я идея. Я кого-то вижу. Да? Да. Может быть, это кот? Ай, вот моя новенькая куколка. Надеюсь, она понравится моим девочкам. Что они тут делают? А, что? <laughs> Вроде бы стояли на полке. С кем я разговариваю? С куклами. Ну ладно. Моя красивая. Подожди, я сейчас приду. Вроде ушла. Эй, привет. Um, я Перета, а ты? Привет, меня зовут Лагуна. Ой, ты такая милашка. Лагуна. Стоп! Ты Лагуна Блю? Ну да. Так написано на коробке. Ты как ты посмела? Она чужанка. Она забрала имя Лагуна. Я уничтожу тебя. Ладно, тихо, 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 девочки. Тихо, без паники. Тебя правда зовут Лагуна Блю? Ну да, так написано на коробке, правда. Я могу вам, да, не знаю, с собой доказательства. Вот, смотрите, вот моя коробка. Вот, лагуна блин. Все понятно, она чужанка, она не из наших... Забыла. Девочки, я правда, я правда лагуна Она не из наших мест! Стоп, стоп, девочки, успокойтесь. Привет, меня зовут Лагуна Блю. Ой, тебя тоже зовут Лагуна Блю, как и меня? И не радуйся даже, Фрэнки. Понимаешь, а, есть и ты, Фрэнки. А, я смотрю, ты роллер фейс Я классрум. Я рада тебя видеть. А почему ты без подставки? Ну, очень плохая грустная история. Моя подставка сломалась. Совсем. Ой. Жалко, но ничего страшного. Если хочешь, я буду с тобой делиться своей подставкой. А, я очень рада этому. Девочки, успокойтесь. Это моя твою родная сестра. Ну, вот сестра близнец. А, ты такая милашка. Мы так с тобой похожи. А, ну ладно, девочки, давайте ждать Клода, что ли. Ой, смотрите, Клод идет. Привет, Клод. Привет, привет, привет. Привет, девчонки. Лагуна, познакомься. Это мой парень, Клод. Твой парень? Ну да. А, меня зовут Лагуна Плю. Привет. А, Дракулара, я хотел с тобой поговорить. Это очень важно. Что случилось, Клод? А, понимаешь. Ты только не расстраивайся сильно. Я... Обязательно. А, мой папа. Что, что, что. Мой папа. Мой. Мосиль, пап. пожалуйста. Мой папа. Привет. Дубль пять. Мой папа... Ну мы будем что-нибудь снимать или нет? Я увольняюсь! Кто ше... Мой папа сказал, что... Жив. Мой папа сказал, что... Что? Что? То, что мы... Что мы? Ну, Клаура, я не могу тебе так подожди, стой. Я не могу тебе об этом сказать блин, ну что это такое? Ну скажи уже, мне так интересно. Папа хочет, чтобы мы не были парнем и девушкой. Что? Зачем кубасить то по ноге, Бун? Кадр. Вот, не надо, пожалуйста, успокойся, мой папа разрешает нам встречаться. Но это твой папа, а это совершенно другой человек. Это мой папа! Клоту, пожалуйста, скажи, что это неправда. Это правда, но я сделаю все, чтобы быть с тобой. И никогда не расстанусь, даже если звучит нас судьба. А, да? Я так с тобой не познакомился. Меня зовут Клод. Я знаю. Эм, um, я пойду. Я за неуважение. я пойду. Стой. Странная да, какая-то. А да она мне вовсю! Что ты такое говоришь? Да правда, блин. А, я, пожалуй, пойду. Она, ты видел, наверное, как она смотрела. <Minor> да, да блин, Владик, ты чего стоит там музыка, когда она на тебя посмотрела? Да! Она тебя этот клад! Что? Да я ее убью! Стой! Стой, стоп, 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 стоп. Куда виделись? Как так да, снимать, -мо? Дубль семь, Дубль 8. Я ее убью! Рекламу, стой! А мы... Я не буду с ней вместе, я люблю, ты знаешь. Я люблю только тебя одну. Одну. <с into people> одну. <с humano> И поэтому я тебя никому не отдам. Даже если захотят наши родители, я всегда буду только с тобой, Дракулавра. Боже oh, мой.